он чуть-чуть, вот этот выступ высокий, и он цепляется вот за эту часть колосника. У нас частенько люди ее хотят посмотреть живьем. После этой экспертизы можно печь продолжать дальше эксплуатировать, если никаких ограничений нету. Всем привет! Меня Алексей зовут, магазин 1000 печей. Сегодня у нас обзорчик про чугунную печь, которая называется Сибирь-6, от завода НМК Сибирь. Завод НМК Сибирь производит банные печи, отопительные, чугунные, стальные, различные. Ну, сегодня у нас обзорчик про их небольшую отопительную печь. Мощность у нее 6 киловатт, сделана полностью из чугуна. У нас частенько люди ее хотят посмотреть живьем. В общем-то, она у нас в шоуруме периодически появляется. Ну, сегодня решил снять про нее небольшой обзорчик. Посмотреть характеристики, как она выглядит внешне, изнутри. Ну, в общем, сейчас все сами увидите. Погнали! Печь довольно-таки простая. Давайте осмотрим ее внешне. Габариты, внешний вид, где у нее ручки. Давайте начнем с высоты. Высота печи снизу до полу 650 миллиметров. Габарит печи 485 миллиметров. Ширина печи 320 миллиметров. Патрубок дымохода 115, точнее патрубок чуть меньше, но дымоход сюда подходит 115. Сбоку печи у нас вот такой вот орнамент с патинированием. Ну, выглядит как под ретро типа закос. Ножки у печи довольно-таки высокие. Высота от пола до дна 180 миллиметров. Тут 4 ножки, кстати, они съемные. Ну, не знаю, может кому-то это принципиально. В общем, они снимаются. Сзади печь выглядит вот так. Нет у нее конвекционного кожуха. Греет она чисто излучением. На передней панели мы видим ручку регулировки вторичного воздуха и ручку регулировки поступления первичного воздуха. Работают они вот так вот. То есть нужно нам зафиксировать положение, мы ее притянули, она все не двигается. А так она двигается. Это работает аналогично. Дверка у нас арочной формы. Давайте измерим стекло. Видимая часть стекла 210 миллиметров. Это высота. А ширина стекла 140 миллиметров. Ручка тоже чугунная. Имеет вот такой вот запорный механизм. Крючок с прижимом под конус. Полочка. Полочка это нужна для того, чтобы с дверки лишний мусор не падал на пол. Тут, кстати, колосник, вот если посмотреть в топку, по всей длине. И сзади печи есть вот такая вот щель. То есть воздух, помимо как под колосники, поступает еще вдоль задней стенки. Это нужно для лучшего сгорания топлива. Зольный ящик у нее. Зольный ящик совкового типа. Совкового, как совок в смысле, а не слово Советский Союз. Ширина ящика 170 миллиметров и длина ящика 310 миллиметров. Высота зольника 35. Такой обычный совочек. Колосники чугунные. Они, кстати, здесь какие-то не совсем обычные. То есть, если вдруг что, надо будет заказывать именно под эту печь. А это вот получается дальний колосник. Видите, вот здесь такая щель сделана, вырез. Вот сюда воздух и поступает вдоль задней стенки. Ну вот, я колосники убрал. В принципе, вот так вот она выглядит без колосников. Завод Сибирь конкретно эти печи отливает не сам, а отливает на заводе Рубцовск. Точнее, Рубцовск отливает по их заказу. Про чугун, мне кажется, не знают все. Длина дров. Длина дров, которые сюда влезают и будут нормально лежать, 335 миллиметров. По паспорту дров сюда влезает 2-3 килограмма. Если использовать брикеты, у них калорийность чуть-чуть повыше. Точнее, у них
теплотворная способность чуть выше. Сюда и вмещается где-то 1,5 килограмма. Ну, это опять же в паспорте. Крепление стекла к дверце сделано вот так. То есть проложен шнур. Вот так вот на точке все держится. По периметру дверцы имеется шнур для большей герметичности. А здесь у нас шип. То есть, когда мы закрываем дверь, шип прижимает шнур, и у нас происходит очень плотное герметичное закрывание. Вторичная подача воздуха во время использования печи, для того, чтобы стекло оставалось всегда чистым, должна быть открытым. Тут видно, даже вот такой вот получается кармашек сделан воздушный. Воздух, когда сюда подходит, он вот из этой щели идет вдоль стекла. А внутри печи есть отбойничек чугунный. Он нужен для того, чтобы был организован небольшой дымооборот, чтобы больше тепла оставалось в печи. Печь на момент съемки, это у нас январь 2022 года, стоит 35 400. Вес печи 82 килограмма. Кстати, дымоход у нее подключается только сверху, то есть сзади подключения нету. Печь подходит для небольших домиков, для дач, для домов, где это не основной источник отопления, либо это домик какой-то маленький должен быть. То есть такая печь, ну, я бы сказал, интерьерная. Хотя, в принципе, ничего не мешает ей отапливать помещение, если у вас небольшой домик. Печка имеет одинарные стенки, то есть внутри нету никакой футировки. Что еще из особенностей? Не знаю, может, так нам повезло, конечно, но как есть, так и есть. Вот снимаем зольный ящик, вот, он работает, достается нормально, но видите, получается, он чуть-чуть, вот этот выступ высокий, и он цепляется вот за эту часть колосника. Это как бы такой нюанс, на самом деле. Ну, просто глаз у меня зацепился за нее. И не только глаз, а еще и сам ящик. С разгона заходит нормально. Печь на самом деле довольно-таки простая, обычная, от хорошего производителя. Гарантия на печь. 36 месяцев. А расчетный срок службы печи 10 лет. После 10 лет необходимо позвать какого-то эксперта, монтажника, ну, тот, кто сможет сделать оценку работоспособности и целостности печи. После этой экспертизы можно печь продолжать дальше эксплуатировать, если никаких ограничений нету. То есть довольно-таки простая печь, стоит относительно недорого, в ретро-стиле, от российского хорошего производителя. На этом обзор, у нас такой небольшой обзорчик получился. На этом обзор завершен. Надеюсь, видео было полезным. Если какие-то неточности были с моей стороны, пишите в комментарии. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео. А так, всем пока!